Запись пошла. Слышно или не слышно? Сирена. Гудит сирена с утра. С утра мы думали, мы быстренько оделись, я на всякий случай, вдруг что-то случилось, потом ждали, не вытерпели. Позвонили в службу спасения 112. Да. А там уже, наверное, Их достали. да, и они отвечают. Коротко. Это Проверка сирены. Проверка сирены. А мы... Проверяют сирену уже минут 20, как проверяют и проверяют, и проверяют, и проверяют. Ну, вообще так и должно.